Он лучше наш канал. Dodo Show. Вместе нас всегда. Осенью зимой, летом и весной. Ой, не грусти, а смотри, Dodo Show TV. О-о. Поломался. Поехали к мастеру пылесосу. Мастер, вот, ремонтируем. Окей. Yes! Это ваш. Спасибо, мастер. Отдыхай. Так, чем заняться? Ого! Оу, я. Надо было убрать. Так, в стилку. Так, тоже в стилку. Много. Так, подожди. Что? Сломалась? Не может быть. Эх, и тебе в ремонт надо. Вот мастер. Стиральная машина у меня поломалась. Хорошо. Ай-яй-яй-яй. Как, мастер, я ее не ложила. Спасибо. Ох, машинка. И ты отдыхай. А мне сейчас надо поутюжить вещи. О, кто-то звонит. Я сейчас уйду за Илюшу. А у тебя все-таки все положительно? Ну да. Да что ты говоришь? Все, пока, нету времени. О-о, и он поломался. Мастер, я уже иду. Вот. Опять?
кушать буду. Сейчас, доченька, сейчас. Хорошо. Вот, доченька, кушай. Я не хочу. Потом поем. Все. Дети, ну я ж только пропылесосила. Так делать нельзя. Ух. Фух. Чисто. Ой-ой-ой, Дарина, ну я же сделала уборку. Мама, ты что, забыла, как это быть маленькой? Опа-ля-ля, жизнь это круто, круто быть маленькими. Устала. И как же хочется снова стать маленькой. Мои конфетки, мама! Мама, ты что? Мама, стой! Мама! Ты что, ты уже маленькая? А кто убивать будет? Я? Нет! Только не это! Как же маме было сложно с нами. И как же хочется, чтобы все было как раньше. Пип-пип. Эх, Илюша, вот как нам вернуть нашу маму? Я не знаю. Я тоже.